Здравствуйте всем, дорогие зрители! Сегодня я покажу, как сделать камин. Это нам понадобится липкий поршень, рычаг, вот это вот, так, 2 зажигалки, адский камень и обычный блок. Допустим, камень. Строим арку вот такую вот, в моем случае из камня. Из дерева я не советую строить, потому что оно сгорит. Так, скопаем блок, будет это вот. Так, вот так вот. Нет, что там, блин, не то. Так вот. Так, блок. С помощью шифта выкладываем тут вот. А, еще понадобится красный факел. Точняк. Сюда вот положить. Так. С помощью шифта тоже. Сюда вот рычаг. Эту штучку заправляете огневым. И все. Самый компактный в мире камин. И еще можно приукрасить. Так вот. Тушится, зажигается. Все четко. Всем спасибо за просмотр. Пока.